Когда пациенты приходят с жалобой на храп, мы сначала определяем нашу патологию, потому что чаще всего это связано с искривлением носовой перегородки и с разрастанием носовых раковин. Если эта патология есть, она лечится хирургическим путем. Если этой патологии нет и не видим избыточной массы тела у пациента, мы таких пациентов направляем к сомнологам. Если причина храпа в том, что у вас искривлена перегородка, то ли по причине травмы, то ли врожденная этиология, здесь нужна обязательно консультация хирурга. Идеально ровной перегородки ни у кого нет, и искривляется она функционально за счет того, что кости носа растут быстрее костей лица. Носовые раковины, они разрастаются по причине компенсаторной, когда поток воздуха не хватает, и они увеличиваются, или пациенты привыкают к сосудосуживающим каплям. В этих ситуациях нужна операция на перегородке, септопластика, которой занимается лор-хирурги, и операция на носовых раковинах, которые уменьшают носовые раковины путем срезания и разрушения кавернозных тел. И таким образом у пациента восстанавливается функция носового дыхания и пропадает храп. Избавиться от храпа консервативным путем мы можем у пациентов назначить правильное лечение, когда восстанавливается функция носового дыхания, то есть уменьшаются носовые раковины, восстанавливается функция носового дыхания. И когда пациенты занимаются общим здоровьем, снижением массы тела. Вес очень связан с тем, что жировые отложения, они не только находятся в области живота, бедер, но и жировые отложения находятся и в области глотки, которые тоже вызывают храп у пациентов. У детей храп связан с разрастанием аденоидной миндалины и с разрастанием немных миндалин. Там то же самая ситуация, там назначается консервативная терапия. Если не достигаем своей цели консервативной терапии, тогда прибегаем к операции, удалению аденоидов и подрезанию немных миндалин.